Добро пожаловать на наш YouTube канал Hard Rest Info. И в данном видео мы с вами будем проверять микрофон на наушниках Bowers & Wilkins PI8. Будет произведено 3 записи. Первая запись будет обычным голосом, вторая запись будет тихим голосом, третья запись будет обычным голосом, шумоподавлением, и я включу шум города. И после этого мы прослушаем данные записи и подведем свой вердикт. Давайте начнем, оденем наши наушники. И начнем с первой записи. Осенний вечер опустился на город, окутав его мягким светом фонарей и запахом дождя. Люди спешили домой, кутая шарфы, а где-то вдалеке звучала мелодия уличного музыканта. Казалось, даже ветер двигался плавнее, чтобы не разрушить эту хрупкую тишину. Вторая запись у нас будет тихим голосом. Осенний вечер опустился на город, окутав его мягким светом фонарей и запахом дождя. Люди спешит домой, кутая шарфы, а где-то вдалеке звучала мелодия уличного музыканта. Казалось, даже ветер двигался плавнее, чтобы не разрушить эту хрупкую тишину. И третья запись, я включу шум города и включу шум подавления. Шум подавления включен, и начнем данную запись. Осенний вечер опустился на город, окутав его мягким светом фонарей и запахом дождя. Люди спешили домой, кутая шарфы, а где-то вдалеке звучала мелодия уличного музыканта. Казалось, даже ветер двигался плавнее, чтобы не разрушить эту хрупкую тишину. И давайте отключимся от данных наушников. И прослушаем данные записи. Звучала мелодия уличного И прослушав данную запись, можно сказать, что микрофон данных наушников достаточно четкий. Не увидел разницы между первой и второй записью. И когда был включено шумоподавление, данные наушники хорошо справляются с внешними шумами. На этом все. Большое спасибо за просмотр данного видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал. И до новых встреч!